Это не запищали, по-моему. Это, по-моему, он запищит. Пищит. И с другой стороны второй. Сзади меня получается. Вот там. А это где-то здесь пищит. И там еще один. Ой, как раз тут трое. Все-то насторожились. Разговорчивые. Он перестал пищать, стучит. Вон там. Ну, вот это дерево он стучал. Но плохо видно здесь. Квадратик, конечно, по-моему. Вот это вот по центру. Вон он объявился. Плохо видно. Вот над бугорком снега, вот над этим. Вот над этим бугорком снега, вон там, вот на этом дереве. Вот здесь сидит, вот он. Очень плохо видно. Вон он шевелится, темное пятно такое. Попробую подойти, не спугнуть. Ах, сугробы глубокие. На горе я сегодня на Церкашинской, не помню, говорил, нет, на другой стороне. Вот он. Шевелится. Все, попробуем немного. Дальше уже, капец, там сугробы не вылезут, пойдет. Не испугается, испугается. Попробуем. О! Фига, провалился. Эй, испугался. Чуть-чуть не успел. Когда провалился, он испугался.